Откуда он вообще берется? Это проблема перегородки или Храп — это очень многофакторная такая большая проблема. многие родители в том числе считают, что если удалить аденоиды, ребенок потом постоянно будет болеть, Ребенок никогда не скажет, что я плохо слышу. берут за руку и ведут к логопеду. Потом они уже приходят с осложнениями. А когда есть храп, это риск сердечно-сосудистых Да. заболеваний? Полный пациент, если считает, что он прооперировался и у него храп уйдет, это глупости. Молотком долбят мне нос, и потом вот такие огромные тампоны в носу. Даже когда слышишь все эти манипуляции, которые были до, уже не по себе, еще идти на это. Многие говорят, что полезно промывать нос морской водой. Потом уже возникает обратная реакция, зависимость. Уже человек без этих капель не может. Добрый день, дорогие друзья! Сегодня у нас в гостях лор-врач Манукян Агата Гургеновна. Добрый день, я очень рада вас видеть у нас в студии. Здравствуйте, спасибо за приглашение. Мы начнем, наверное, с самой животрепещущей темы, которая касается каждого второго. Это храп. Многие люди живут с этим всю жизнь, кто-то пытается бороться. Храп — это просто неприятный звук или это уже звоночек, что нужно обратиться к врачу? Храп у детей и у взрослых — Мгм. это огромный большой звонок, что нужно обращаться к врачу немедля, особенно когда дело касается детей. Потому что взрослый так быстро при появлении храпа не бежит к доктору. Мгм. Он это откладывает из года в год. Вместе с ростом массы тела растет и сам храп, и жалобы. И, обычно пациент с храпом, он ни на что не жалуется родственник или с кем он спит, да? Ну да. А с детками так долго ждать нельзя ни в коем случае. Откуда он вообще берется? Это проблема перегородки или Храп — это очень многофакторная такая большая проблема. К лор-врачу приходят с храпом те пациенты, у которых есть проблемы с затруднением носового дыхания. Если это дети, то это аденоиды, увеличенные небные миндалины, гланды. А если это взрослые, то это искривление перегородки носа, это хронический ринит, это пациенты, которые любят очень сильно долго, длительно капать капли в нос. Это и те же самые аденоиды, которые и у взрослых тоже бывают, встречаются, и огромные большие небные миндалины, и еще проблема в гортани может такое давать. И у взрослых больше заболеваний, которые могут вызвать храп, нежели у детей. Но и в одном, и в другом случае ждать не стоит, лучше сразу обращаться. Но, как показывает практика, взрослый очень долго зреет, и он сам не приходит, а его приводят приводят обычно родственники? супруга, если любит, беспокоится, то приводит. Потому что у взрослых часто еще и храп. Да, у детей тоже сопровождается сапноэ, это остановками дыхания во сне, но это прям сильно такой звоночек. А когда есть храп и апноэ, это риск сердечно-сосудистых Да, заболеваний? большой-большой риск. Всегда. Да, да. 30-летний пациент, когда сидит на приеме, и у него есть храп, и есть апноэ, и жуткий страх, допустим, не хочет лечиться, не хочет проходить диагностику, обычно это хирургическое лечение, естественно, то сразу в ход идут с моей стороны, да и мои коллеги также проводят беседу-диалог, что если хотите предупредить сердечно-сосудистые заболевания, инсульты, инфаркты, то лучше с храпом сейчас и апноэ лучше сейчас заняться, нежели потом иметь такую инвалидность. Потому что храп часто идет параллельно с избытком массы тела. И есть такое заблуждение, что я сейчас приду к доктору, я полненький, пухленький пациент, да, я сейчас приду к лор-врачу, он мне сейчас что-то отрежет, прооперирует, и у меня храп пройдет. Нет, это глупости. Я, конечно, призываю моих коллег не хватать первым делом оперировать таких пациентов, а в первую очередь снизить вес, отправить к нужным специалистам, к эндокринологам. Сейчас иметь лишний вес моветон, потому что есть множество способов сбросить этот вес под контролем доктора. Это не только спорт и питание, но и в некоторых случаях это заболевание ожирения, которое требует медикаментозной терапии. И на сегодняшний день есть прекрасные препараты, с помощью которых можно от этой проблемы избавиться
Но нужна дисциплина. Не каждый пациент Я любит эту только ту хотела самую сказать, да. дисциплину, да, самодисциплину. Самодисциплина. И как только человечество, народ, большинство начнет понимать, что все-таки здоровье нам дано свыше, надо его сохранять, это здоровье, да, а не постоянно его, Пренебрегать. да, пренебрегать им и заниматься каким-то самолечением или, напротив, там, не обращаться к врачу. Как только это поймет, то человек, да, то проще будет действительно предупредить большинство заболеваний и меньше осложнений иметь. То есть, чтобы победить храп, в основном это хирургические способы. Конечно, да, это практически всегда это хирургия. Мы обсуждаем это с пациентом, что в первую очередь, ну, если это человек с избытком массы тела, у нас разговор короткий. Мы сразу выставляем план лечения, что в первую очередь хотя бы килограмм на 10-15 похудения, сбросить вес, потому что некоторые анестезиологи, большинство анестезиологов могут даже нет возможности дать наркоз такому пациенту, когда полная пухлая шея. То есть анестезиологическое пособие будет тоже затруднительным. И послеоперационный период тоже может быть затруднительным. Поэтому сначала мы худеем, а только потом занимаемся хирургией, удалением каких-либо лор-органов или восстановлением носового дыхания. Только тогда это принесет результат. А так, полный пациент, если считает, что он прооперировался и у него храп уйдет, это глупости. Я вам больше скажу, что часто храп возникает из-за гастроэнтерологических проблем. И поэтому, когда пациенту это рассказываешь, что за 2-3 часа до сна не есть, не пить, не наедаться Жирного, соленого. солёного на ночь, да, для многих это какое-то открытие. Хотя это банальные вещи, которые лучше соблюдать с детства, и потом эти привычки ввести в свою взрослую жизнь, тогда можно многих бед просто, правда, избежать. Ну, многие же говорят, да он ребенок, ничего страшного, сейчас все можно, а потом уже, когда нельзя, сложно объяснить. Ну, мой консультативный прием, я думаю, что сейчас мои пациенты, мамочки, которые это услышат, они поймут, ну, они узнают, это мой самый почерк и мои взгляды. Большими буквами написано в консультативном листе те самые банальные рекомендации. Что бы ни было, все равно за 3 часа до сна не есть, не пить, не наедаться, не напиваться. Ладно, это когда это разовая акция, но когда это на постоянной основе. А дети часто любят перед сном какую-нибудь вкусняшку, малоежку, какие-то напитки, засыпайки. Это все во-первых, вред для желудочно-кишечного тракта, во-вторых, это скачки инсулина, они не нужны Не абсолютно. нужны. Да. Хотелось бы еще немного поговорить про маркетинг в медицине, потому что он развивается, имеет место быть, и часто говорят, что от храпа помогают капы, капли, пластыри, о чем только не говорят. Это работающий инструмент или Это все все-таки? вспомогательное. Каждый пациент индивидуален. На каждого пациента надо смотреть, с разных сторон абсолютно. И говорить, что этому пациенту вот этот алгоритм поможет — нет. Храпом занимаются разные специалисты. А, ну, одним из первых, да, докторов, к кому обращается пациент, это лор-врач. Но вообще есть такая специальность, называется сомнология. Да, и это не всегда лор-врачи, это могут быть врачи и терапевты, которые проводят ту самую диагностику, проводят такие исследования, как полисомнография, компьютерная сомнография, и также могут дать рекомендации пациенту там, обращаться. Это нахождение каких-то проблем, и он такой, как дирижер, доктор, который направляет к другим узким специалистам. Но одна из таких больших проблем, ну, причин храпа — это является затруднение носового дыхания, это дыхание через рот, поэтому пациент в первую очередь бежит к лор-врачу. Ну и про маркетинг вы правильно сказали, заметили правильно. Везде реклама, храп, и рядом врач-оториноларинголог. Клиники, большинство клиник в своих рекламных кампаниях именно с Используют. лор-врачом это, да, Ассоциация связывают. такая. Пациент больше связывает храп с лор-врачом, нежели с доктором-сомнологом. Это мы, лор-врачи, направляем к сомнологам, там, кардиологам, к неврологам, чтобы совместно этого данного пациента вести. Потому что
это не только твой пациент, не только пациент лор-врача. Это зачастую это такой вот пациент, которым надо заниматься Комплексно. междисциплинарно, да. А бывает так, что провели операцию, там, связанную с перегородкой, и не помогло. Человек Конечно, все равно храпит. постоянно. Конечно, да. Если эти вещи надо обсуждать с пациентом до операции, при планировании его лечения и объяснить, что какой вы результат хотите. Чтобы перестали храпеть, тогда, дорогой, вот в Есть вашем еще ряд случае, да, пунктов. скажу честно, не все подходят ответственно к этому вопросу. Не все доходят. Это долгий процесс, это не за один день. Это долгий процесс, и не каждый пациент готов в течение нескольких месяцев этот путь пройти. Может ли появиться храп у человека, который никогда не храпел? Конечно, может. Легко. Причем и у худого человека может появиться, и в 30 лет, и в 25 лет, и в 20 лет это может быть. Да. И Но это больше такой хороший такой результат лечения храпа у малышей, это когда действительно удалил аденоиды, подрезал или удалил небные миндалины, и действительно храп проходит. Родители потом вскакивают, бегут, смотрят. Малыш, который ранее храпел, останавливал дыхание во сне, что тревожило родителей. А теперь уже после операции, когда уже все заживает, теперь родители беспокоятся о том, что почему ребенок так тихо спит, тихо спит. дышит ли он. Они смотрят на движение грудной клетки и никак не могут нарадоваться. И в такие моменты у них возникает такая мысль, почему мы раньше это не сделали. У детей этот процесс более быстро, такой эффект положительный более быстро достигает после операции, у взрослых нет. Наверное, потому что у взрослых есть еще Причин много, да, ряд, да, причин много. сопутствующих негативных. Ну вот к аденоидам мы еще вернемся. Сейчас хочется затронуть, так как мы начали говорить про а, комплексное лечение, про смежные профессии врачей, вот дети и тугоухость. Мгм. Часто, если ребенок отстает в речевом развитии или какие-то проблемы именно в речевом аппарате, как правило, берут за руку и ведут к логопеду Да, или к неврологу, или к неврологу. Но, насколько я знаю, это может быть как раз-таки связано с тугоухостью и стоит идти к лору. да, Может ли ребенок плохо слышать, а родители этого не замечать? Как вообще легко. подметить, что ребенок не все распознает в речи? Это одна из самых таких частых, больших таких проблем в детской оториноларингологии. Это детская тугоухость. Снижение слуха, вследствие частых повторяющихся отитов, или просто аденоидов. Отиты могут не быть, а это бессимптомное течение отитов такое может давать. И в связи с тем, что сейчас выросло огромное количество детей, начали диагностировать с расстройством аутистического спектра, с аутизмом, то проблема с речью, задержкой речевого развития сейчас это, по-моему, одна из таких самых обсуждаемых вещей среди детских заболеваний. И поэтому благодаря тому, что родители стали более бдительными, мамочки стали больше читать, информационном поле больше информации стало, да, и в соцсетях об этом стали говорить. Это невероятно классная возможность заранее предупредить, уже знать, что ждать, да, от ребенка от года до 2 лет, какие есть подводные камни. И поэтому благодаря этому всему родители стали более бдительными, и они начали, уже забегая вперед, приводить абсолютно здоровых детей на плановые чекапы. Ну, в год жизни есть такой плановый чекап, который мы смотрим, да, детей смотрим, наблюдаем. И в 2 года тоже следующий осмотр лор-врача. Но вот между вот этим вот годом могут быть куча разных заболеваний, и в частности это средние отиты, бессимптомные, вялотекущие, которые могут давать снижение слуха. Родитель может это не заметить. Как это протекает? Да? Это может на бытовом уровне. Ребенок никогда не скажет, что я плохо слышу. Ребенок начинает говорить громко. Это косвенные признаки Мгм. тугоухости. Ребенок начинает говорить громко. Ребенок все время переспрашивает. Если это говорящий там, ребенок, он может штокать: а, мама, а.
Ребенок может не реагировать на обращенную речь. Родитель думает, что это Что он балуется. Мгм. невнимательность, да, балуется. Они всячески отрицают, когда начинаешь на приеме эти вопросы задавать, что да нет, он все слышит. Конфету, допустим, пойдем покушаем, с другой комнаты произнесенную, он слышит. На самом деле нет. Большинство родителей удивляется, когда я ставлю диагноз двусторонний эксудативный средний отит, двусторонняя кондуктивная тугоухость. Они говорят, да, он все слышит. Ну, здесь все наглядно. С помощью оборудования все это выводится на экран, мы все это демонстрируем, родителям даем фиксировать эти данные и сохранить эти данные. Родитель может много чего рассказывать, но на самом деле это объективно, и поэтому, мы настраиваем родителя, что если сейчас там в течение, 2-3 месяцев этот отит не пройдет и речь не появится, то будет стоять вопрос о хирургическом лечении. А если вовремя заметить, отклонения, связанные со слухом, его можно полностью восстановить или нет? Конечно, можно. Вы не представляете, есть детки, которые просто абсолютно пришли на плановый визит, никаких жалоб нет, и тут я вдруг в 2 года объявляю, что у ребенка есть, тот самый отит, который вызывает ту самую тугоухость, и отсюда и задержка речевого развития, или ребенок со скудным запасом слов. И когда, допустим, ребенка такого оперируешь, а потом он через, пару-тройку месяцев приходит и говорит уже предложениями, и родители никак не нарадуются на такое вот явление, это очень дорого стоит, конечно. Здесь доктор является тем самым, знаете, когда резкое слово врача играет большую роль вообще на данный момент в развитии ребенка. А с какой периодичностью нужно проверять здоровье ребенка у лора, чтобы не допустить, так сказать, запустить какую-то проблему? Без фанатизма. Если есть хороший педиатр, который наблюдает, это первый доктор, кто наблюдает ребенка, да, который ставит эти визиты согласно требованиям. Обычно это месяц жизни осмотр лор-врача, следующий это осмотр это в год жизни, и затем по необходимости. На сегодняшний день большинство педиатров стали заглядывать и в уши детям, и спасибо им, они, когда видят какие-то изменения, нарушения со стороны слуха, это определенные изменения на барабанной перепонке, либо направляют сразу родителей к лор-врачу, либо там расписывают лечение и дальше дают рекомендации, чтобы был контроль слуха и был осмотр обязательно у лор-врача. Вот это самый правильный подход, и тогда можно предупредить и не довести до хирургического лечения. Если ребенку восстановили слух, речь, всегда догонит, Иногда нужно помочь, нужно помочь. да. Это тогда нужно его еще параллельно к логопеду начать Логопеды, водить. логопеды-дефектологи, нейропсихологи очень сильно помогают нам. И я же говорю, это всегда такой, общий подход. Вы даже не представляете, это крупная работа с крупной моторикой, не только с мелкой, но и с крупной моторикой. Это какие-то занятия, ЛФК, там детская гимнастика, да, Это все это все взаимосвязано. большое, да, играет роль в развитии речи, речевого развития у ребенка. Так как мы начали с вами говорить про детей, затронули вопрос аденоидов. Аденоиды у многих родителей — это отдельный страх. Они есть у всех детей или это отклонение от нормы, если они Ребенок есть у рождается ребенка? с лимфоидной тканью в носоглотке, которая называется глоточная миндалина. Если из-за каких-то причин, в частности, это из-за вирусов, случается набухание, увеличение этой лимфоидной ткани, то этот диагноз начинает звучать как аденоиды. Если аденоиды воспаляются, то этот диагноз начинает звучать как аденоидит, воспаление аденоидной ткани. Не каждый аденоидит или там впервые выявленные аденоиды являются показанием хирургического лечения. Их можно медикаментозно Конечно, можно лечить. при правильном подходе можно много чего избежать, и осложнений, и операции. Призываем родителей на плановых обычных приемах никогда не допускать длительного насморка, следовать там определенным общим таким рекомендациям, и тогда все может быть максимально хорошо со здоровьем. Я не знаю, это миф, или нет, но многие родители в том числе считают, что если удалить аденоиды, ребенок потом постоянно будет болеть простудными Это заболеваниями. миф. Это миф.
Или, как Откуда он говорят, вообще тогда все спустится вниз, взялся? Да-да, вот бронхи. Мне это такое. нравится очень. Да. Нет, нет, на самом деле это не так. Помимо аденоидов, да, помимо вот этой лимфоидной ткани в носоглотке, есть еще и небная миндалина, есть еще и задняя стенка глотки, есть еще корни языка, язычная миндалина, которая также выполняет, трубная миндалина, которая также выполняет ту самую иммунную функцию в глотке, носоглотке, гортаноглотке, которые задерживают ту самую инфекцию, чтобы она не спустилась вниз. Мгм. Ну, если сейчас немножко подытожить, какие основные 3 симптома вы бы выделили, чтобы сказать: "Не ждите, обращайтесь сразу к лору"? Вот 3 симптома для ребенка и для взрослого. Для ребенка это затруднение носового дыхания, храп, гнусавость. Ну и можно я 4 добавлю? Да, Не сразу реагирование на обращенную речь, если переспрашивает. переспрашивание, да, да. Как А у будто, знаете, взрослого? ребенок не включен. Ты к нему Мгм. обращаешься, а как будто он, В облаках. да, да. У взрослых это затруднение носового дыхания, также храп. И моё любимое, наверное, длительное применение сосудосуживающих капель, спреев в нос, заливание У препаратов меня в есть нос, да. множество знакомых, которые Это постоянно, сейчас бич. Это ходят с сейчас какой-то каплями. новый вид зависимости. У меня вот недавно был медицинский сотрудник, работник аптеки. Он говорит: "Я не могу, я работаю, и каждый день мы столько спреев сосудосуживающих взрослым продаем. Бесконтрольно это, увы, идет, ведется. Народ просто это покупает. Одни не помогают, другие покупают капли. И все это заливается в нос, и все это усугубляет само это течение этой зависимости, этого заболевания. Потом они уже приходят с осложнениями. А в какой момент вообще человек, начинает постоянно применять носовые капли? Просто, ну, у меня нет этой зависимости, я не знаю, что меня должно побудить, чтобы я начала. Обычно после вирусной инфекции что делает человек? Да, идет в аптеку или дома находит какой-то флакончик капель, думает: "Сейчас я покапаю, и нос будет дышать". Когда возникает заложенность носа на фоне вирусной инфекции, человек капает капли в нос для того, чтобы нос дышал. Да, Потому что заснуть с таким носом невозможно, трудно, пробуждаешься ночью. Это раздражает, вызывает там определенную там агрессию, дискомфорт, да, конечно, дискомфорт. да. Как они любят еще говорят пациенты, стекает слизь по задней Мгм. стенке. И когда более 5-6 дней, человек капли в нос капает, то потом уже возникает обратная реакция, зависимость. Уже человек без этих капель не может. Что он делает? Он думает: "Эти капли мне уже не помогают, пойду куплю другие капли". Идет в аптеку, покупает другие капли, хотя у них такое же действие, сосудосуживающее действие. И начинает дальше продолжать капать. И потом уже понимает, что он уже без них не может. И это становится регулярным таким явлением. Раз в 3-4 часа такие капли заливаются в нос, человек начинает дышать, слизистая сокращается, начинает дышать, и он думает: "Ну, все хорошо, это ж не болезнь". На самом деле это болезнь. Большая такая болезнь, с которой надо справляться. И как, отучить себя от этой Есть множество зависимости? способов, лайфхаков, как можно без каких-либо операций слезть. Чем свежее эта зависимость, тем, естественно, быстрее, Проще. проще можно будет. Чем дольше, у меня были пациенты, которые свыше 40 лет на каплях были, но мы очень успешно снимала я их с этой пагубной привычки. Да, с помощью определенных манипуляций хирургических, но это удавалось. Ну, если вот Если бытовые лайфхаки, вот парочку. сначала приобрести капли с меньшей концентрацией, то есть перейти на детские капли. Понимаете, у зависимого человека резко забирать Ну да. любимую вещь нельзя, надо по чуть-чуть. Резко отбираешь, возникает дискомфорт, он начинает раздражаться, там идет еще на уровне мозг хочет капли, пойду я закапаю. Поэтому надо по чуть-чуть, постепенно дозу снижать, и тогда можно достигнуть хорошего такого консервативного подхода. Перейти на детские капли, затем, эффект одной ноздри. Капать только в одну Мгм. ноздрю, в одну половину носа, и свести к минимуму абсолютно дневные, закапывания в нос. То есть, оставить только ночью, чтобы просто комфортным был сон. А потом постепенно уже и ночные тоже, закапывания в нос капель, убирать. И тогда можно постепенно, слезть с них. Это И вопрос если дисциплины. следующий эпизод ОРВИ будет, помнить об этом, что ранее у меня это вызвало такую пагубную привычку.
Есть множество других капель с другим действием, которые не вызывают зависимость. Просто пациент об этом не знает, и в аптеке это стоит дороже. Естественно, он пойдет купить то, что 150 рублей стоит, нежели Мгм. там то, что стоит 1000 рублей. Но вообще поход к врачу, он иногда задерживается за счет того, что человеку страшно. Что ему скажут, расстроят, скажут делать операцию. Операция для многих это само слово уже навеивает Конечно. страх. Какие операции пациенты по привычке считают тяжелыми, хотя Мгм. современная медицина уже ушла вперед, ну, и это там дело получаса, чтобы не вызывать этот страх? Самый большой страх у родителей детской практики, да, это удаление аденоидов, потому что раньше аденоиды удаляли, сидя в кресле. Это травма, на мой взгляд, на всю жизнь, потому что эти уже взрослые пациенты, они Помнят, да? вспоминают это в холодном поту, говорят, что это кресло, то, как их привязывали, то, как их держали, то, как они плевались какими-то кровавыми массами, как было больно. И вот это вот все они помнят. И они даже, одна моя пациентка сказала: "Я даже помню тот автобус, на котором мы потом, я плевала в полотенце, и как меня мама увозила домой после такой операции". Раньше было так, да. Привезли в какое-то там учреждение медицинском, это все сделали, в этот же день забирали домой. Но сегодня это проходит абсолютно не так. Это проходит максимально комфортно для ребенка, без каких-либо негативных, моментов абсолютно, и максимально комфортно для мамы. Все в одном месте. Это сутки госпитализация, это ребеночек засыпает, видит маму, ребеночек просыпается, видит маму. Это длится в течение часа. У ребенка нет никакого страха. Весь персонал обучен, и ребенка принимают как самого лучшего пациента в условиях операционной. Разыгрывается определенный театр, что ребенок уже не испытывает никакого такого страха и дискомфорта, и он мягко входит в наркоз благодаря прекрасным действиям квалифицированного, да, анестезиолога. Потом вся сама операция проходит максимально так же комфортно. Раньше это было под местной анестезией со своими угрозами, осложнений, а сейчас это проходит под контролем зрения с помощью применения определенной техники эндоскопической, шейверной, которая показывает, насколько это все вот наглядно. То есть доктор удаляет то, что видит. А раньше все это было вслепую, и, естественно, могли быть рецидивы, то есть заново они могли вырасти. А сейчас, доктор видит все, что удаляет. Рядом же головной мозг, и как бы чтобы не было никаких осложнений, поэтому хороший гемостаз, остановка кровотечения, чтобы не было в послеоперационном периоде каких-либо подкравливаний. Потом ребеночек переводится, уже пробуждается, переводится в палату, сутки находится в стационаре. Абсолютно никаких болевых ощущений он не испытывает. Все это обезболивается, дома даются, на дом даются рекомендации. Наверное, из всего такого вот самого не самое неприятное — это то, что все таки месяц, охранительный режим. Мы не разрешаем в коллектив водить, потому что это рано в глотке, носоглотке. Ребенок может заболеть в коллективе детском. Отсутствие явных таких физнагрузок, потому что есть риск кровотечения. Наверное, это самое неприятное вот в этой операции. У взрослых это самый такой большой страх, что операция на перегородке носа, по исправлению перегородки носа — это, как они любят говорить, молотком, долбят мне нос, и потом вот такие огромные тампоны в носу. И у них страх, что они потом эту ночь после операции, после пробуждения будут с тампонами. Мгм. Это будет чувство распирания в носу, это будет неприятно больно, и доставать тампоны больно. Им не нравится вот этот вот момент, что вот послеоперационный период будет явно болезненным. И с этими тампонами дышать невозможно, и дышишь ртом, и восстановление носового дыхания, естественно, возникает через время после операции. На Конечно, сегодняшний это день же это не так. вмешательство. Да, на сегодняшний день все вот таких огромных больших тампонов нет. Бестампонно пациент ведется с помощью сплинтов. Все максимально комфортно, он дышит, все прекрасно. Там через время эти сплинты удаляются. Эффект, такого свободного носового дыхания достигается быстрее. Ну и хорошее, достойное обезболивание в условиях стационара, да и дома тоже. И, Ну, все равно, мне кажется, это качество и клиники, и специалиста, конечно. потому что, я думаю, И оснащенности, где-то есть. не экономии на расходных, средствах. Это большое значение имеет, потому что то, на чем привык работать, ну, достаточно квалифицированный специалист, благодаря там достойному
обеспечению клиники, да, это большое имеет значение. Поэтому я призываю пациентов, прежде чем решаться на какую-либо операцию, эти вопросы заранее с доктором обсуждать. Что будет у меня в носу стоять? Когда вы будете это удалять? Когда я задышу? Это очень, какой вид операции будет? В некоторых случаях некоторые операции мы, записываем, это все у нас сохраняется, поэтому пациентам любим показывать до и после. Как было до, вот эндоскопический осмотр до операции, спит пациент, мы это все снимаем, потом после, каких мы результатов достигли. И это хранится у пациентов, это его надежность, почему бы нет? Ну, конечно, это и обезопасит и вас, Конечно, да. что человек видит и работу. В дальнейшем это здорово, что вообще есть сейчас такие технологии, потому что даже когда слышишь все эти манипуляции, которые были до, уже не по себе. Еще идти на это, конечно, Это плановая специфичная. операция, конечно. На плановые операции надо дозреть, созреть без какого-либо давления и прийти. Но это всегда улучшение качества жизни. Как правило, большинство пациентов потом говорят, почему мы раньше это не сделали. Вот возвращаясь к вопросу о каплях и маркетинге, многие говорят, что полезно промывать нос морской водой. Вот Насколько это полезно и нужно? слизистая достаточно такой тонкий, нежный слой в слизистой полости носа. И просто постоянно промывать нос не нужно, потому что можно получить такую сухость слизистой, и нарушается местный иммунитет, и поэтому намыливать не нужно, только вперед болезни. Это является важным, нужным. А здоровому человеку промывать нос Никакие манипуляции абсолютно совершать не не нужны. нужно. Нет, нет. Про аллергию. Вот Сейчас сезон. многие сезон, да, сезонный вопрос такой, как отличить, что начался насморк или это аллергия? Допустим, если человек раньше не был аллергичным. Есть какие-то Мгм. отдельные симптомы или оно Конечно, зуд одинаково? в носу, чихание, слезотечение, зуд в глазах, какая-то приступообразность, не только насморк, да, отделяемый из носа, но и там покашливание, какие-то кожные проявления. Или хуже, когда пациенту становится на улице, около каких-то кустов, на природе. Ну, это значит, надо думать в сторону аллергии. Плюс еще и южный такой вот момент, да, если это на юге, где густая растительность, где очень много сорных трав, то да, можно думать про аллергию. То есть всегда что-то есть плюсом. Помимо того, что есть носовое, да, Да. отделяемое из носа, конечно, есть еще другие. Плюс еще во время осмотра есть специфические изменения слизистой полости носа, которые также лор-врача даже могут настроить на, что это аллергия, даже без визита к аллергологу, даже без анализов. Бывает так, что анализы прекрасные приходят, а мы по носу видим, что это есть аллергия. И пациент шикарно среагировал на противоаллергическое лечение, симптомы ушли, тогда это точно аллергия. Значит, это уже к аллергологу. К аллергологу, но это всегда Все совместная равно работа. совместно. Да, лор-врач, аллерголог и в некоторых случаях еще и пульмонолог, потому что аллергия часто в носу сопровождается и аллергией в бронхах, ну, с Мгм. развитием аллергического обструктивного бронхита, астмы. Мгм. Поэтому все равно это такой Комплексное. дисциплинарный подход. Я подготовила небольшой блиц. Миф или правда? Если часто удалять серные пробки, они будут образовываться еще чаще? Миф. Нет, А уши нельзя чистить ватными палочками? нельзя. А чем тогда? Уши самоочищаются. Мгм. Можно только у входа в слуховой проход просто убрать излишек серы, но туда заходить глубоко ватной палочкой и манипулировать. Есть риск того, что, во-первых, можно повредить, во-вторых, можно затромбировать эту серу, и тогда приходится удалять эту самую серу в условиях лор-кабинета. Уже Да, со специалистом. Просто сейчас рекламируют различные гаджеты, которые подключаются к классно, мне смартфону. нравится, да. Этим можно пользоваться, я пациентам говорю, приобрести, но не для того, чтобы удалять серу, а для визуализации Чтоб барабанной видеть. перепонки. Мгм. Да, в некоторых случаях пациенты этим изображением делятся, и можно дать дистанционный ответ. Это можно. Да, это можно. Аккуратно, если все
разумно выполнить, то это можно, даже детям А если постоянно пользоваться наушниками, можно потерять слух? можно. Внутриканальные наушники опаснее больших? Опаснее. Если нос не дышит, полезно ли прогревать пазухи? Никогда нельзя греть что-либо. А вот этот вот синий Это свет, все который был, ну, я не не-не-нет, знаю, очень это давно. все бред. При гайморите всегда обязательно делать прокол? Нет-нет-нет, А если ребенок храпит, перерастет? нет. А если человек слышит разговорную речь, значит, со слухом у него все хорошо? Ну, можешь считать, что да. Слух после Но потери проверять нужно, проверять особенно после нужно. 40. А слух после потери невозможно восстановить? Если это острая потеря слуха, связанная с повреждением слухового нерва, и вовремя не получить лечения, то да, тугоухость будет на всю жизнь. Может, еще и хуже. А к сосудосуживающим каплям всегда возникает зависимость? Да, ну, практически всегда, если долго длительно применять. Мгм. Искривленная перегородка есть почти у каждого человека? Идеально ровных, перегородок в мире не так много. Каждый человек имеет определенные там, фрагменты искривления перегородки носа, но не всегда это является показанием для операции. То есть если человек нормально дышит, его это не беспокоит? Да, если он ничем не страдает, его качество жизни никак не снижается, если на плановых осмотрах лор-врача это никак не настораживает, то трогать не нужно. Мгм. Лор-заболевания чаще обостряются из-за кондиционеров? Ну, они участвуют в этом. Переохлаждение, да, может играть роль. Под конец такой вопрос. После того, как человек посмотрел наш выпуск и узнал себя хотя бы в одном из симптомов, какой был первый шаг? Записаться к лор-врачу с обязательным эндоскопическим осмотром полости носа, носоглотки и по-хорошему прийти с выполненной компьютерной томограммой около носовых пазух с диском. Но это только взрослых касается. Мгм. Детей не надо облучать, мы сами примем решение, когда это сделать.